Невозможно выспаться, если рядом постоянно раздается храп. Этот жуткий звук раздражает, вызывает мигрень, хроническую депрессию, приводит к скандалам и разрушает семьи. Избавиться от ночного кошмара поможет антихрап. Он гораздо эффективнее и безопаснее, чем лекарство или операция. Каждый третий человек на планете храпит во сне. Ни пол, ни возраст не имеют значения. В основном храп появляется, когда человек спит на спине. Именно во время сна на спине возникает самый громкий и звучный храп. Храп возникает из-за провисания стенок мягкого неба. При вдохе оно начинает соприкасаться с основанием языка, создавая этот неприятный звуковой феномен. Как правило, причиной храпа служат курение, избыточный вес и злоупотребление алкоголем. Вот почему храпят во сне в основном мужчины. А вот такой богатырский храп – это уже симптом тяжелого заболевания. Чтобы перестать храпеть, порой достаточно просто поменять позу сна, повернувшись на бок. Остается догадаться, как это можно сделать до того, пока храпун разбудит всех в доме. Закажите антихрап, он обезопасит вас и ваших родных от этого дискомфортного недуга.